Ничего себе! Иди за удочкой. Здорово, ребятки и девчатки! Выход нашей второй серии про автодом значительно затянулся. Сегодня уже конец ноября, и мы, по сути, достигли некой промежуточной конечной точки нашего путешествия. Проехали мы 20 тысяч километров, пересекли всю Россию с востока на запад, познакомились со многими замечательными людьми, нашли родню, а с наступлением холодов осели в южной части нашей страны, а именно здесь, в Кисловодске. Такой самобытный городок, город-курорт, расположен он вот в такой, как чаше, вокруг горы, а он внизу. И когда вокруг непогода, там в районе Пятигорска и Сентуков, туман, дождь, то здесь, в принципе, погода относительно хорошая. Изначально план был такой: проехать всю Россию, поучаствовать в паре-тройке соревнований, попытаться бросить где-нибудь якорь, и если он зацепится за какой-то риф, там и остаться. Конкретной точки финиша в нашем путешествии не было. Был один возможный вариант, куда мы точно хотели добраться, и даже всю дорогу везли с собой артефакт, который нужно было испить по прибытии. Забегая вперед, скажу, до нужной точки мы доехали, но нас там совершенно не зацепило. Об этом расскажу как-нибудь в следующих сериях, а пока начнем восстанавливать события, стройки и путешествия. Поехали! Точка старта — город Хабаровск. Выехать мы хотели 28 мая, чтобы 30 мая в большом кругу семьи отметить годовщину нашей свадьбы с роднёй в Благовещенске, что в 700 километрах от нас. Таков был план, и мы его даже придерживались. Казалось, что еще куча времени, ведь на дворе только начало апреля, и мы все успеем. Оставшись без работы в конце апреля, я подумал, что это отличная возможность сделать все спокойно, размеренно, учесть все нюансы. Но чем ближе мы были к предполагаемой дате выезда, тем отчетливее становилась реальность, что мы ничего не успеваем. Ну да ладно, видимо, так нужно было. Татотус был в бодром здравии, мирно жрал соляру по 53 рубля за литр, катал нас по Хабаровску, один раз даже налип на ремонт из-за некоторых рукожопов, не меня. И, казалось бы, вот-вот будет готов к выезду, но вылезает куча всяких нюансов, которые оттягивают наш старт и, видимо, ради какой-то благой цели. Суть финлайфа и жизни в автодоме не в том, что нужно делать все быстро. Нужно делать все в кайф. Левым берегом нашего заплыва был фестиваль автодомов Hello Camper, что в окрестностях Питера. Успеть туда мы планировали к концу июня, так что в целом путешествие длиной в месяц через Русь-матушку обещало быть интересным, а самое главное — неспешным. Далее маршрут должен был пролегать по западной части России, с плавным перемещением на юг, а там уже как пойдет, границы-то закрыты. Попутно мы тренируемся, бегаем сами, гоняем псов, ведем обычный образ жизни в необычных условиях. Давай. 3, 2, 1, старт! И вот, на конец мая у нас все было готово, примерно наполовину. Отпустив ситуацию, мы взяли паузу в стройке. Я занялся разными подработками, и мы в тачке то потихонечку шкафчик прикрутим, то розетку протянем. 3000 раз я все перекраивал на бумаге по части электросистемы, поскольку от расположения всех приборов зависели разные бытовые мелочи по части комфорта. Это и холодильник, и рундуки, и розетки, и еще куча всего. Итак, что же нужно учесть при планировании планировки автодома еще до его постройки?
В ограниченном пространстве необходимо расположить очень много, для того, чтобы жизнь 4 человек в автодоме была не стесненнее жизни в обычном доме. В идеале сесть, выписать все, что вам нужно, до последней чайной ложки на бумаге. Далее все это собрать в пределах одной комнаты в квартире и попытаться понять, а нужна ли вам половина этих вещей. Пришло понимание, что количество рундуков, ящиков и ниш, которые мы планируем сделать, катастрофически мало. Ведь цель наша не просто добраться из точки А в точку Б. Цель – сама жизнь, то есть условный ящик с инструментами легко должен выполнить роль стула, а если мы в центре города и детям срочно нужно в туалет, проблема должна быть решена здесь и сейчас. При этом не должно возникать ощущение лютого гемора в поисках решения простых бытовых задач. Стало ясно, что если не все, то многие проблемы можно было бы легко решить большим пространством, когда можно на этапе планирования сказать: вот тут точно будет рундук, вот тут вся электросистема, а вот тут мы поставим толчок, а вот тут будет готовиться то, что потом попадет в толчок. Причем между всеми этими местами есть еще куча места, чтобы положить туда еще что-нибудь. Ко всему этому есть легкий доступ, а при желании что-то переложить с полки на полку, это сделается по щелчку пальцев. В реальности у нас такой возможности нет, поэтому каждая вещь, каждый прибор, каждая запчасть должны сразу лечь на свои места и больше не перемещаться. Все это заставило играть нас в некие шахматы, продумывая много шагов вперед, чтобы как можно меньше произносить Оп, нюансик. Благодаря этому за 3 месяца жизни в дороге мы ни разу не пожалели ни о чем сделанном. Реально все осталось на своих местах. Из доработок в пути появилась только веревка для сушки белья. Обычно, когда речь идет о планировке автодома, многие прибегают к малярному скотчу по полу. Чуть более прокачанные строят свое будущее жилище на колесах из картона. А прям совсем top of the top заморочка – это 3D моделирование. Более того, такое 3D теперь доступно не только на компьютере. Теперь это можно запилить и в телефон, и в очки, и даже погулять по своему проекту. А может, в расширенных версиях там можно даже еду приготовить? В общем, супер идейный и продуманный человек в этом мире есть, и это Саша Павлов. Он строит свой автодом очень продуманно и очень педантично, и у него, как и у нас, вылазят разные нюансики, которые он вроде бы продумал заранее, но у этих нюансиков на твои планы есть свои планы. Саня, искренне желаю тебе поменьше всяких нюансов, достроить кита и, как ты мне однажды сказал, живи и никогда не грусти. Верь в свою мечту, иди к ней, все обязательно будет. Вернемся к Тотосусу. По проекту наш автодом должен вместить в себя 4 человека, 3 собаки. В нем или возле него нужно иметь возможность готовить, мыться, сходить в туалет, вести какое-то количество вещей. Нужно быть автономными хотя бы несколько дней по еде, воде, электричеству, корму для собак. В нем мы должны спать, укрываться от непогоды, не застревать в первой луже, а лучше заезжать немножечко поглубже. Нас много, мы шумные, занимаемся своими делами. Совершенно не хочется объяснять рядом стоящей бухающей компании, кто мы по жизни, в то время, когда вокруг бегают дети и гавкают собаки. Поэтому, дабы не мешать ни себе, ни окружающим, мы хотим иметь ту самую возможность заехать немножечко глубже, дальше и на подольше. Первым делом, еще до разработки планировки, у нас стояла важная задача. Наличие детей в салоне, собак, хоть и по будкам, обязывает иметь кондиционер летом и печку зимой. Ставить вот такую здоровенную бандуру на крыше нашего автобуса неразумно. Места как снаружи, так и внутри съедается очень много. А еще он жрет электричество, как черная дыра поглощает звезды. А печкой это не является вовсе, так что придется ставить еще и ее. И если собакам, особенно пушистым, зимой в машине не так уж и холодно, то дети все-таки не должны колотиться от мороза. Решение напросилось само собой, поскольку есть аналогичные автобусы, только пассажирские версии, то можно взять оттуда печку, кондиционер, все трубки, шланги, и все станет болтон. Итак, я нахожусь на авторазборке Хайсов. В данный момент нас интересует кондиционер и печка внутренняя. Кондиционер вот такого плана, потолочный, для обдува задних пассажиров. И печка находится вон в том борту, обогревает также задний салон и пассажиров в целом. Такое количество трубок, патрубков, да и сам кондер с печкой вызывали столько вопросов.
что ответов было крайне мало. Какой тут болт-он? Тут все равно нужен кастом. А учитывая, что сроки я в то время еще держал, раздумывать, как собрать этот конструктор, было некогда. Решено было ехать обратно и попытаться договориться на установку там, откуда все это взялось. В самом начале сегодняшней истории я упомянул про рукожопов. Так вот, сейчас речь именно про них. Все установилось, печка заработала, кондер задул, правда не с первого раза, но задул, вроде бы все ок. Но нюанс вылез спустя 2 месяца. Вот в этом месте трубки с антифризом не закрепили. Они алюминиевые, одна из них вот уже после ремонта. И даже на работающем двигателе их вибрация или касание чего-либо сразу были незаметны. И вот одна из них потихонечку терлась о двигатель и наконец протерлась. И увидел я это, когда, выходя с детьми из парка, я обнаружил обоссавшийся автобус на парковке. Больше 5 литров красненького антифриза хорошенько растеклись по асфальту, намекая, что хорошо, что это все не случилось посреди тайги. Отчасти ставить полный оригинал японских комплектующих вместе с трубками, патрубками, шлангами и был в приоритете, чтобы вот такие вот случаи не произошли где-нибудь посреди тайги. Так что хорошо, что мы вовремя не достроились. Таким образом, вопрос с охлаждением и обогревом нашего автодома мы решили окончательно. Жить в нем в зимний период мы не планировали, поэтому автономки типа планара не рассматривали. Раздува штатного кондиционера и печки, а также тех дополнительных, которые мы установили в салоне, хватает для установления комфортной температуры во время движения буквально через 10 минут полностью прогретого мотора. Пусть это... Спасибо, что досмотрели серию. Лайк и подписка нас здорово поддержат. А в комментариях можно написать что-нибудь приятное или задать какой-нибудь вопрос. До свидос. Про кондер и печку ты же как бы уже пишешь с высоты прожитого путешествия, может быть, добавить, что этого всего нам хватило, как типа в жаркий июль мы выезжали в 37, и было нормас с кондером, никто не подох. И как в последние ночи в ноябре мы ночевали при минусовой температуре, заводили, там печурку включали, тоже было нормас. Ну давай попробуем. А ты это сможешь симпровизировать? Я все смогу. Давай. А что, без этого? Без Ну а тут подсказки? нет текста. Просто держи. Нахуй.